из Урицви Гринберга. Мама и родник. Пойдем от пальм, что вдоль аллей горят и не сгорят. Напротив огненных, всегда разверстых врат, в край, где не больно деревам, стоят плодовые, тенистый их парад. Земля цветущая вокруг, Эдемский сад, и в нем родник, отрада уст и глаз. Бурлит и пенится, и блещет, как алмаз или хрусталь. И убегает вдаль вода прохладная, и лето аромат. И в этот сад, где сладость родника вбирает разогретая земля, вступает мама, за руку ведя меня. Закат багрян, рука легка. Ни с кем родная не ходила так, ни даже с моим папой, лишь со мной. И мы ступаем мировой тропой, как курия с Версавией молодой. Мы выйдем к роднику, и зачерпнет ладонями, и даст напиться мать живой водой, сочащейся журчать и пениться. О, Божья благодать! Я подложу ладони под ее ладони. Ничего дороже нет, ни до, ни после. Обойди весь свет. И я глотну, и кровь моя в ответ взыграет пред источником всего. Вся сила этих вод теперь моя, водой из рук моей родной, святой, я навсегда насыщен, я живой. Не опьянен вовек иной водой, и сам Пеор не властен надо мной. От тех плодов несу на моря.